Ходит наша бабушка, пачкой стуча. Говорю я бабушке, вызови врача. Выпьешь лекарство, будешь ты здорова. Если будет горько, ну что ж вот такого? Ты потерпишь чуточку, а уедет врач. Мы с тобой на улице поиграем в мяч. Будем бегать, бабушка, прыгать высоко. Ну что ж вот такого? Это так легко. Бабулю поздравляю с женским праздником весны. Я бабулю обожаю, людям бабушки нужны. Сказку добрую расскажет, колыбельную споет. Сильный теплый шарфик свяжет, да гулять со мной пойдет. Лучше бабушки чудесной у меня на свете нет. Ни с бабулей интересно, ни прожить ни в рост, ни дне. Я делаю сама, я наелась сама. Сама на цыпочках ходила, сама бабулю не будила. Есть у папы выходной, есть у папы выходной. Пусть у бабушки родной тоже будет выходной. Хорошо, что все заснули, не подсмотрят мой секрет, потому что для бабули нарисую я букет. Розы, маргаритки, ярко вспыхнут на открытке. Напишу я бабушке, как ее люблю. И ее ладушки я всегда хвалю. Хорошо, что все заснули, за окном уже рассвет. Я люблю тебя, бабуля, и дарю тебе букет. Со мной бабушка моя, значит, главный в доме я. Шкафы мне можно открывать, цветы кефиром поливать. Играть с подушкой в футбол, полотенцем чистить пол. Могу я есть только не тот, нарочно хлопать дверью. Но с мамой это не пройдет, я уже проверил. У Настюши дел немало, у Настюши много дел. Утром брату помогала, он с утра конфеты ел. Вот у скольки Настя дела, Настя пила, чай пила, села к маме посидела, села к бабушке пошла. Перед сном сказала маме, вы меня разденьте сами, я устала, не могу, я вам завтра помогу. Сегодня день весенний, давайте вместе с нами спасибо скажем бабушкам, спасибо скажем нам за хлопоты, за ласки, за песенки, за сказки, за вкусные ватрушки, за новую игру. С праздником женским! С праздником женским! Начало весны с первой весенней проталинкой! Будьте здоровы и счастливы, успехов больших вам и маленьких!